Всем привет, друзья! Наверное, многие спрашивают, куда там делся дядя Костя, почему так долго нету, почему нет видео. Я знаю, есть часть подписчиков, которые действительно следят. Огромное вам спасибо, интересуются. И вообще, на самом деле, канал потихоньку пыхтит. Людям действительно интересно. Огромное вам спасибо за то, что вы реально интересуетесь. Последнее видео «Индустар зеркальный», я могу сказать, что он нашумел, потому что столько, сколько там комментариев, столько, сколько там лайков и всего остального. То есть люди пишут мне на страницу ВК, спрашивают, задают вопросы, где-то переспрашивают. И я понял, что действительно очень важное и полезное дело я сделал. Да, и мне хочется это дело продолжать, пока зима, холодно. Очень много всего произошло. У нас был фестиваль, и даже кое-что удалось сорвать. Да, это просто пластмасска. Но как бы то ни было, это приятно. Это не понты. Это доказывает только то, что можно делать хорошее кино вот на вот эти вот всевозможные малыши. Потому что один из фильмов был снят на такой и на вот такой. Хорошо, поехали. Так, секунду. Сделаем так же. Мы единственное только, что мы сделаем, это вот останавливается перед тем, как шаг. Вот отойдет этот фазу, просто стоп. Пауза, я забыла паузу. И это будет отдельный, да-да-да. Ты смотри, что сделай. Выйди, то есть как-то, да, уже прям светлее, и все тебе скажи. Да, готов, поехали. Все тебе скажи. Они или выйдут все эти фильмы, и можно будет их поглядеть, или же они пойдут на фестиваль, я пойму это после Нового года. Вот, на данный момент я понял, что дело это нужное, 100% нужное, и за зиму, пока холодно и не получается работать на улице, я думаю, почему бы не сделать подробный разбор объективов, но не какой-то там баян. Допустим, Гелио 44.2. Я понимаю, что я его делал, ну так это. Вот он мне попался, я его сделал. Мне хотелось бы сделать те объективы, где адекватного разбора нет на всем Ютубе, на всем интернете, соответственно. Потому что в основном это номер один, это Ютуб. Вот, и это будет объектив у нас Юпитер 8. Если бы не дистанция минимального фокуса в 1 метр, это было бы просто гениальное стекло. Но минимальная дистанция 1 метр, но уже крупные планы не поснимаешь, уже в каком-то углу не забьешься, уже в узком каком-то коридоре не поснимаешь. По сравнению с зеркальным индустаром, у которого 20 сантиметров, ну вот так вот у нас и получается. Хотя схемы разные, здесь Занар, там Тесар, вот как-то так. Кроме этого, 100% будет разбор, чего тоже нет. Ни одного нормального обзора в интернете. Это Юпитер 11. Будет подробный разбор вот этих вот малышей. Они все равно прикольные. Я буду по подобию разбирать. И ни одного адекватного нету. Есть какими-то кусочками, там по 5 минут и так далее. Это все несерьезно. Будут эти. Обязательно будет вот этот красавец. Гениальное стекло. Это легенда. Это у нас просто легенда. Это Юпитер 37А с мультипросветлением. Просто великолепное стекло. Настолько туго ходит. И тоже ни одного внятного разбора. Есть там один разбор, не смотрите его, мужик там его так тупо на куски шмонает, что ну его нафиг. Мне нужно еще один такой купить дешевле, чтобы я на нем потренировался. И вам уже человеческий подробный разбор этого объектива, потому что здесь есть сложность с направляющими. Есть здесь сложность, они такие специфичное стекло, но стекло просто великолепное. Ну просто вообще, вот один из лучших объективов. Вот в Советском Союзе действительно, ну я не знаю, это вот одна похвала. Этот объектив это одна похвала. Вот я вам серьезно говорю. И 135 мм настолько такие лица красивые. Я недавно снимал коммерцию, я покажу несколько кадров.
настолько красивые лица, настолько правильные, настолько вкусная атмосферная картинка, но вот я просто вообще, я не могу. Вот если бы не оно очень туго, настолько туго, что даже вылетает с резьбы с переходника. Вот его нужно пересмазать. Очень туго оно крутится, просто такие усилия, что пальцы отваливаются. Это будет у нас разобрано обязательно. Я считаю, это нужно. Ну и вот это чудовище. Да. Если я только смогу, это тоже будет абсолютный подвиг. Это чудовище Гранит 11. Это единственный, практически единственный зум-объектив. Был еще телезенитар, по-моему, есть. Вот он тоже. Варио телезенитар. Вот он тоже зум. Но он очень редкий и дорогой. Вот эти вот ребята, у меня их два. Они убиты в хламину, но мне именно их отправили, там буквально там 1100 рублей была цена, просто два трупа, из которых, ну, мне нужно будет для того, чтобы просто вам записать видео. Вот эти два уродца, разбитые, даже не хочу показывать, там просто в хлам разбитые линзы, ну, как бы то ни было, будут разобраны. И вот у меня есть вот такой вот план за зиму это сделать. И потихонечку пробивать от клин. Еще есть один объектив, который я себе хочу на Новый год как подарок попытаться заполучить. Это волна. Волна 9. Это единственный макрообъектив. Вот волну 9 точно так же нет ни одного разбора во всем интернете. MC волна 9. Единственный макрообъектив. Поэтому точно так же он тоже, по-моему, литкаринский. У него точно так же, как он похож на LZ, очень сильно, но все же отличия есть. И есть в схеме. То есть самое важное, что там другая схема. Там, если тот тесаровский LZ, то там планар схема. То есть она дает более мягкую картинку. Очень интересное стекло, очень качественное. И вот я тоже хочу эту историю попробовать сделать. То есть редкие, непопулярные или те объективы, на которых нет хорошего обзора. Если я вижу, что есть хороший разборка правильная, адекватная, с подсказками, с метками, подробно, с крупными планами, тогда я делать не буду. Но что-то мне кажется, что те, кто интересуется вот так же как бы мануальной оптикой и разборами, и те, кому любопытно, кому интересно, кто покупает новый, то есть даже если он в идеале, его нужно пересмазывать, там все высохло. Все, вот он уже хрустит. Там все высохло, его нужно пересмазывать. Даже если он полностью новый. Смазка застыла, смазка засохла. Поэтому я уверен, что люди будут неблагодарны. 100%. Я в этом уверен. Вот, так что большое спасибо за внимание. Вот, а будет тепленько, мы железки с вами поковыряем. Есть много чего интересного, много необычного. Кроме топориков. Топориков ящик тоже лежит. Но пока холодно, мы не будем сидеть на заднице. Мы будем делать тоже полезные видео. Спасибо большое. И будем мы начинать вот с этого объектива. Что нужно сделать с самого начала? Я не страдаю никакой херней. Где-то что-то откручиваю, выкручиваю, разъединяю, снимаю. Действуем по классике. Берем, выставляем на бесконечность. И выставляем на значение 22. Хватаем за кольцо диафрагмы, другой рукой за кольцо фокуса и просто против часовой стрелки вот так выкручиваем. Все, вот оно сдвинулось. Выкручиваем. И мы можем не беспокоиться и просто смело откручивать до конца. Не беспокоимся, где оно выйдет, не выйдет. Это другой момент, я его объясню отдельно. Все, выкручиваем до конца. И вот у нас стандартно. Это все, что касается геликоида и фокуса. Здесь у нас линзоблок и диафрагма. И юстировочное колечко. Его не теряем. Тяжело найти, а даже если найти, похоже, если оно чуть-чуть будет не совпадать по толщине, то уже здесь начнутся проблемы. Это в сторону. Будем заниматься отдельно. Сразу подсказка. Если у вас вот здесь красная линия, и вот видите здесь на бесконечность четко в линию, а здесь оно, диафрагма максимально открыта, но у нас оно забегает намного дальше. Здесь всего два варианта.
Первый. Вы где-то потеряли вот это колечко. Или оно у вас другое, или у вас не хватает колечка и так далее. Второй вариант. Здесь, я сейчас покажу, вот здесь оно неправильно. Это я еще буду с этим делом разбираться. Вот у нас есть кольцо, оно на резьбе и затянуто у нас болтиком. Вот значит это кольцо у нас неправильно, это тоже такое некое юстировочное кольцо, оно неправильно у нас закручено. Скорее всего так. Просто я хочу, чтобы вы знали, что если изначально, вот мне он такой достался, если изначально у вас ну никак не совпадает, что бы вы ни сделали, никак не совпадает значение, то вот такие две проблемы, и их нужно будет решать. Потому что я, допустим, четко диафрагму выставить теперь не могу. Но здесь начинает все чаще и чаще быть значение, и выставить это просто ну невозможно. Я не понимаю, какая у меня диафрагма. Поэтому это нужно будет решать обязательно, если такая проблема есть. Далее. Раскручиваем хвостовичок. 3 болта. Ищем нашу линию красную. Вот линия. И вот справа от нее, вот, дырка. Делаем меточку. Делаем меточку вот здесь. Царапинку ее видно не будет. И точно так же на обратной стороне, чтобы потом посадить один в один. Точно так же небольшую меточку. Видно ее не будет. Все. Вот ее видно. Вот она. Смазки здесь почти нету. Сухо. Это плохо. Потому что если убьется геликоид алюминиевый, ну плавного хода вы уже адекватного не дождетесь. Снимаем кольцо, без ничего, просто снимаем. И вот у нас здесь минимум смазки, какие-то остатки. Откручиваем само кольцо фокуса. Вот 3 маленьких болтика. Точно так же пока не беспокоимся, просто берем и снимаем. Я болтики выкручиваю полностью. Очень многие ребята советуют их выкручивать не полностью, оставлять, сделать буквально там 3-4 вот таких движения отверткой. И типа пусть они там и остаются. Окей, а когда вы будете это хорошенько вымывать? А если они вылетят? Ну и где вы потом найдете болтики? А если вылетят 98%, 99%, что больше вы их не находите. Так что я бы не советовал, я бы лучше советовал выкрутить их полностью и потом спокойно закрутить. Опять же, пока не беспокоимся, просто берем, снимаем. В сторону. Начинаем осмотр. Но здесь смазки вы видите, ну просто минимум. Сухое. Далее откручиваем стопорные винты. Очень простой объектив, но классный. И выкручиваем геликоид. Вот он спокойно, легко, он не стопорится. Вот этим болтом. В принципе, этот болт можно не выкручивать вообще. Берем его, просто снимаем. Опять же, не беспокоимся, просто берем и снимаем. На мойку. У нас здесь остается геликоид, еще один второй стопорной болт. Я считаю, что его здесь можно не выкручивать. Выкручивается только тогда, когда мешает выходу вот этого кольца, которое крутится на геликоиде. Поэтому можно его не откручивать, этот болт. Нет необходимости. И можно не снимать кольцо. Точно так же нет необходимости кольцо вот с линией, центральное кольцо. И с значениями диафрагмы. Можно не снимать, промыть целиком. Зачем снимать, если оно не повреждено или нет какой-то дикой необходимости его снять? Откручивается оно очень легко и снимается. Оно вот здесь, точно так же на 3 болта.
Моется, ставится обратно. Если вы захотите, хорошо, окей, я все понял. Если вы хотите его снять, вот вам есть необходимость, оно повреждено, или есть еще какая-то необходимость его снять. Берем, перед тем, как вы его снимете, видим красную линию, делаем меточку на геликоиде напротив, вот так, царапинку, вот эта царапинка. И ставим ровно на то же место. Вы никогда не ошибетесь. Выставляем красная линия и вот эта царапинка. Все, закручиваем обратно. Очень легкая, простая подсказка. Все помыто. Давайте это дело смазывать. Ищем положение. И буквально можно прогнать на сухую, ну, 1-2 раза, чтобы уже полностью все у нас выскочило. Вот. Сразу нашли положение правильное. И вот хорошенько прогнать, буквально 1-2 раза на сухую, ну, чтобы последние какие-то вышли там остатки смазки, где-то какие-то зацепы, понять, есть ли зацепы на геликоиде, потому что, возможно, их надо немножко прогнать, разработать. Просто аккуратно. Потом оно разработается и все хорошенько заполнит. По количеству смазки, ну, чтобы было и немного, и немало. Вот так. Намазывать желательно ближе вот к этому краю. Потом оно в процессе, когда будет надеваться, оно прогонит ее вот ближе к этому болтику. То есть туда вот это вот все смазывать в принципе дикой необходимости нету. Оно, вся смазка сама разгонится. Можно вот здесь вот аккуратно все это прогнать. Как и говорю, смазки лучше сильно много не делать, потом можно будет добавить. Так, вот мы промазали на один шаг. Просто берем, выкручиваем до следующего щелчка. Так, нет. Вот. И пробуем. Все, попали. Вот, мы попали, все. Начинаем разгонять. Пусть оно везде попадет. Эту историю... Да, есть, конечно, звук немножко чавкающий, но я думаю, это не такая большая проблема. И он еще разработается. Вкручиваем стопорной винт. И вот у нас наш стопорной болт. Все, теперь можно смело разгонять. Оно уже никуда не уйдет. Кольцо. Помните нашу подсказку? Берем линию красную, на которую мы ориентируемся. И помним, если сам геликоид у нас торчит сильнее всего, то есть ближе всего будет к камере. Вот сам геликоид ближе всего. Вот у нас он мало торчит и торчит ближе всего. Это значит бесконечность. Чем ближе к камере, тем у нас будет дальше к бесконечности. То есть мы защелкиваем до упора, бам, и выставляем бесконечность. И вот у нас, вот они дырочки. Все. Ошибиться невозможно. Вот запомните эту простую формулу. Чем ближе геликоид к камере, представьте, что здесь вот у нас или переходник, или камера. Чем ближе к камере, тем у нас дальше, ближе бесконечность, то есть ближе к бесконечности. Чем дальше к камере, тем у нас будет дальше, то есть будет расстояние метр. Вот и все. То есть вот как легко в любом случае, неважно, хоть слепыми глазами, закрытыми, открутите его, вы все равно его потом соберете. И вот начинаем наживлять. И далее всю эту историю равномерно затягиваем, чтобы не было перекосов. Со всей дури не затягивайте. Болтики тонкие, резьбы тонкие, чтобы не было такого, что вы потом нечаянно это все сломаете. Все затянуто. Теперь смазываем колечко. Здесь можно не стесняться. И соединяем. Ищем паз,
в кольце. Ищем наш винтик. Так. Все, соединили. И вот он просто становится на свое место. Ну и последнее, это наше колечко. Как видите, собирается все, в общем-то, очень легко. Теперь вы помните, находим меточку возле дырочки, вот она. Вот эта меточка, видно ее, вот ее видно, вот. И находим меточку на кольце и соединяем. Разгоняем, где-то сильнее даже, немножко с рывками, прям чтобы оно пошло, поехало. Везде все смазалось, досмазалось, везде зашла краска, вот и все, оно уже плавно ходит. И вот оно уже ходит очень плавно. И нигде не прилипает, что самое важное, потому что бывает такое, что вот здесь ты сильно хлопнешь, и тебе уже только с рывком открывать. Здесь нет, все оно классно, нигде не залипает, ни на бесконечности, ни на метре, нигде не залипает. Все. Механическая часть фокуса у нас готова. Теперь будем заниматься линзоблоком и диафрагмой. Далее занимаемся нашей диафрагмой и нашим линзоблоком. Честно говоря, он в настолько хорошем состоянии. Идеально сухая диафрагма. Все плавно и туго достаточно, и плавно. То есть на некоторых образцах оно просто вот так вот болтается, как я не знаю, не хочу говорить что. И из-за этого постоянно сбивается диафрагма. Здесь она вот очень плавно, даже немножко туго, то есть она точно никуда не слетит и не изменится значение. Я бы вообще его не трогал, но мне нужно его полностью разобрать и вам показать. Так что вначале убираем это колечко просто в сторону. Далее нам нужно фиксирующее и юстировочное в тот же момент колечко. Вот здесь болтик, откручиваем очень аккуратно. Здесь место очень нежное, нужно с ним прям очень аккуратно. И теперь это кольцо просто выкручиваем по резьбе. Оно может залипать. Это нормальное явление. Вот здесь вот оно залипает. То мне нужно будет сейчас его как-то аккуратненько сдвинуть, возможно, зубочисткой. Вот, я сдвинул зубочисткой, и вот оно пошло. Все. Берем и просто его снимаем, но мы должны поставить его ровно так же. Если мы поставим его не так, то у нас не сойдутся вот те значения, о которых я вам говорил. Все, выкручиваем. И смотрите, его снимаем, и нужно его потом накручивать так же. То есть положите вот его вот так, положите, и также потом его и возьмите, потому что там где-то чуть-чуть оно не равносторонняя дырка, вот эта дырочка под болтик, где-то чуть-чуть она может отличаться, и оно уже будет, получается, не в том идеальном месте оно будет стоять. Так что вот как вы его взяли, так же его потом и будете накручивать. Это важно. Далее выкручиваем болт, который двигает саму нашу диафрагму. Вот он, этот болтик, и вот он двигает. Так. Все. Так. Запомнили, что мы выкрутили его в закрытом положении, полностью. Полностью закрытом. Желательно его собирать ровно так же, чтобы значения полностью совпадали. И снимаем. И вот у нас куча смазки, которую точно так же нужно вымыть и заменить. Давайте эту смазку соберем, чтобы она не мешала, потому что все пачкается моментально. Просто салфеткой вот. Снять хотя бы какой-то основной слой. И было уже легче. Давайте сразу избавимся от заднего линзоблока. Просто берем и выкручиваем руками. Опа. Просто выкручиваем и в сторонку. Будем заниматься потом. Здесь у нас
чистая диафрагма сухая. И теперь нужно открутить переднее кольцо. Вот у нас болтики, тоже 3 штуки. Будьте внимательны, сразу выпадет у нас передняя линза. Будьте внимательны, не уроните, не поцарапайте. Так, пошло. И теперь просто берем его и откручиваем против часовой. Просто легко откручивается. Будьте внимательны, потому что это переднее кольцо лицевое держит вот эту линзу. В сторонку. Здесь у нас прокладочка. Плотно сидит. Вот она. И все. Полностью у нас доступ к линзе. Под передней линзой у нас еще один тоже группа линз. Еще одна. Вот она. Группа линз. И остается только отдельно чистая, сухая диафрагма. Все. Объектив полностью разобран. Так, с диафрагмой я вообще ничего не буду делать, только хорошенько ее продую. Вот просто продую, беру остатки смазки, и здесь я потом нанесу новую. Потому что она, ну вот, понятное дело, видно вон царапинки от движения на лепестках, но вообще она в отличном состоянии. Ни капли масла, вообще даже испарений нету. Итак, давайте собирать эту историю. Здесь у нас все полностью чистое уже, почищенное. Я не стал снимать, как я это очищаю, ну, чем угодно. Вот, например, вот такими бумажными полотенцами всю эту смазку вы снимаете. Салфетками, тряпочками и так далее. Это уже у кого что есть. Далее, перед сборкой я привел в порядок линзы. Они были, в принципе, в порядке, но легонечко все равно их немножко промыл. Использую я вот такое Defender фирма. Стоило, не знаю, у меня уже оно год или 2. Вот стоило оно вот столько. Но может быть сейчас немножко больше, вам хватит в принципе на всю жизнь. Обычная вата медицинская. Мочу, снимаю всю грязь, если она есть. И потом ваткой сухой, аккуратно, без давления полирую. И еще я потом финалю обычной микрофиброй, только качественной. Сразу говорю, качественной. Вот это вот очень хорошая. Вот видите, она немножко ворсистая. Вот она очень хорошо все снимает. Я просто сухой финалю очень аккуратно эту линзу, потому что после ваты какой-то я заметил такой, как, видимо, как от полировки получается такой едва-едва видимый, но такой как слой. Она, видимо, полирует, вот она заполировывает. Чтобы этого не было, чтобы линзы были идеально прозрачные, вот я беру и просто аккуратно тряпочкой вот так финалю, насухо. Очень-очень аккуратно, никакого давления. Все, линзы уже приведены в порядок. Будем собирать у нас линзоблок и диафрагму. Вначале возьмите грушей, продуйте, какая-то может быть пылинка, ну, чтобы потом она у вас не осталась, и когда вы все собрали, вам немножко испортить настроение, особенно такое бывает. Между лепестков где-то забьется. Возьмите, продуйте. И вообще после каждой линзы берите и продувайте. Вставляем средний у нас элемент. Видимо, мы просто вставляем. Встал. Точно так же немножко возьмите, подпродуйте эту историю. Теперь берем переднюю линзу, вставляем. Аккуратно. Все. Теперь будем центровать. Точно так же все выдуваем, пылинки. Будем центровать вот этим кольцом. И обратите внимание, здесь есть, сейчас я найду, вот, сбоку есть тоже под резьбу. А вот здесь, вот вы заметили, одно сквозное. И вот нам нужно, чтобы болтик насквозь зажал вот это вот колечко. Вот оно здесь сквозное. Берем и выставляем. Все. Отцентровали, подвигали. Все, линза встала, это ее уже держит, оно уже никуда не смещено. И нужно будет насквозь потом вот здесь вот болтиком.
зажать. И чтобы кольцо зажалось тоже. Вот оно немножко сместилось, а следите за этим. Есть. Точно так же. Потом это мы еще тиранем финально. Берем переднее кольцо и начинаем накручивать. Оно должно полностью встать на свое место. Это у нас лицо объектива. И пошло. И вот оно должно встать на свое место. Смотрим. Если что, где-то нужно будет подтянуть, затянуть. Вот. Я немножко его затянул. И вот у нас ямочка под болтик появилась. То есть оно встало, вы смотрите, там такие вмятинки будут беленькие. Прям под болтики. И теперь затягиваем здесь. И затягиваем вот здесь напротив. И все. Оно фиксируется. Здесь, видите, все плотно придавлено. Без фанатизма. И точно так же второй. С задним линзоблоком все еще проще. Мы просто берем его и вкручиваем туда. Перед этим, естественно, тоже надо продуть. На всякий случай пылинки, они даже в воздухе. Поэтому не поленитесь. Усилия руками должно быть достаточно. Не гонитесь за этими инструментами, никто их, если туда нагло не залезет, никто это не вытащит. И затягиваем просто пальцами. Все, оно уже никуда не денется, если только кто-то нагло не залезет. Линзоблок у нас собран. Теперь мы будем колечко нашей диафрагмы, которая именно двигает. Для этого здесь все нужно будет смазать. Точно так же, как оно и было смазано. Для того, чтобы оно плавно ходило по-человечески. И не гуляло, как особенно на старых Юпитерах. У них просто болтается так, что аж трусится и при движении. Шевеленка, эти звуки на видео, допустим, тоже остаются. Потому что и плюс оно еще и постоянно может смещаться. Именно поэтому здесь должно быть все в смазке. Смазывать буду палочкой. Так, и все это равномерно размажем. Очень много здесь не надо, но все же оно должно ходить по смазке, иначе вот у нас видно, как оно без смазки, что оно сделало. Естественно, потом будут проблемы, и выкрашивается алюминий, и все остальное. Аккуратно вот здесь, но так, чтобы оно не зашло, скорее вот здесь, не зашло в диафрагму. Смазать, потому что оно точно так же здесь будет у нас ходить. Можно вот сухой, уже высохший, вот так вот просто пройтись по сухому. И вовнутрь как раз смазки не забить. Вот я просто прошелся и по факту смазал. Берем наше колечко диафрагмы. И вот у нас оно плотно садится. Помните, что это было на закрытой диафрагме. Ищем дырочку нашу. Вот она. И вкручиваем туда болтик. Вкручиваем, вкручиваем. И смотрим, что у нас получается. Естественно, нужно немножко ее разогнать. Теперь закручиваем наше фиксирующее и оно же дополнительное юстировочное колечко. Помним, что нужно закрутить так же. Вот оно ровно в таком положении, как я его положил, выкрутил. Вот точно так же нужно положить. И затянуть болтик последний. Колечко это держит вот эту у нас деталь. Так, накручиваем. И будем сейчас его выставлять вот как раз по тому отверстию. Вот ищем его. Вот оно. Вот беленькое. Вот беленькое. И будем сейчас выставляться. Затянули наше колечко. И вот болтик. И теперь юстировочное наверх. И просто берем и соединяем в любом месте. Оно должно правильно встать само. Здесь нет какого-то определенного места, где нужно вставить, не вставить. Если
не совпадут значения, значит или кольцо неправильно стоит, или, возможно, здесь неправильно вставлен колечко с диафрагмой. Но я думаю, что будет все в порядке. Так, и теперь начинаем дотягивать до значения 2. Нужно здесь применить силу. Так, еще немножко. Чуть-чуть. Все. Вот значение 2. Смотрим. Диафрагма. Все у нас крутится. И наша механическая часть, сейчас мы ее сдвинем. И вот она у нас отлично летает. Объектив смазан и собран. На самом деле очень простая конструкция. Когда вот в ней разобраться, несложный в обслуживании объектив, совсем несложный. Естественно, поводковые были немножко сложнее. И попадался мне еще один объектив, буквально там 50-х годов, вот с ним я намучился, у него здесь нету болтов, вот здесь этих болтов нету, он настолько там хитро разбирается, мне удалось его обслужить, но это было очень давно, я его просто подарил товарищу. Он полностью рабочий, но я, конечно, с ним провозился и где-то болтик смял, и где-то такой очень сложный в разборе. Этот очень простой, я считаю, самая лучшая версия, без поводка. Ну вот какие у нас 60-е годы, вот мне кажется, самые лучшие это 60-е годы. Мое мнение, когда уже качество еще не упало, и в тот же момент каких-то этих вот непонятных сложных конструкций не было. Он очень легко обслуживается, черные вообще не рекомендую покупать. Они, ну, кто-то говорит по картинке, я просто ими не пользовался, но мне их конструкция уже, она у них настолько упрощена, и мне, честно говоря, уже совсем. То есть совсем как-то отупел. Объектив отупел. У него настолько простая конструкция, она похожа на Helios 52. Вот примерно такой же. И у него в чем его минус большой? У него фокус, кольцо фокуса крутится вместе с линзоблоковой частью, то есть вся вот эта часть вот так крутится. И если ты поляризационный фильтр накручиваешь от бликов, то он точно так же крутится. И тебе постоянно его перенастраивать нужно отдельно фильтр. Это очень неудобно. Если ND фильтр еще ладно, вот, и то все равно, то вот этот поляризационный, когда ты поворотом убираешь блик с того или с того предмета, у тебя все настройки слетают. Ну, честно говоря, уже как-то не очень удобно. Поэтому вот эти серебристые самые лучшие. Давайте сделаем выводы. Это действительно классные объективы. У них очень приятная картинка. У них шикарное боке, мягкое такое, вот немножко как такое бархатистое. Вот действительно, ну, схема занаровская, она дает это. Да, есть минус на самой открытой диафрагме 2. Они сильно софтят. То есть они будут намного сильнее софтить, чем те же индустары и все, что на схеме Tissar. Ну, это особенности, опять же, оптической схемы. Ну и что ты молчишь? А ты что, видео снимаешь? Да. Чего нас даешь? С Новым годом, продатые карточане? Ну, начинается. Ты всегда так говоришь. Нет, только сегодня. Так, вот у нас фокус. Диафрагма только 2. Вот этот софт мягенький. Ничего не видно? Вообще, Зато свет классный. отлично. Это у нас как-то так. Дети безумные. А? Что такое унылое? Нет, не мило. Я задумчива. Вот. Ну вот он в 0. Экспозиция. Очень сильно мылит. Прям вообще. Да, мультипросветления, видишь, нету, он дает о себе знать. Да.
все равно для видео это прикольно. Приходится очень сильно мне даже немножко в минус уходить, потому что иначе все будет в бликах, да. Ну, как бы то ни было, закрывая где-то до 4, и даже, я думаю, и там 3,5, у них уже начинается приличная резкость. Но то как бы то ни было, очень мягкая и красивая бакешка. И видишь, у нас сразу резкость становится намного-намного выше. Да. На 4. Ну вот, намного-намного выше резкость. Мой боже, там обрезал мои слова, что люди как от камеры. Почему? Ну, Но вот минус однослойного просветления, видишь, он небо вообще белесое, хотя оно голубое. кстати, да. Ну, потому что однослойное просветление у них МС не было вообще. В итоге классная картинка, но пересветы не выдерживают вообще. То есть лучше экспонироваться чуть-чуть вниз. Потому что начинают белесые лица тогда быть на всех. И фонить начинает. Поэтому 100% они и для кино пойдут. Там, где как раз таки не нужно какой-то дикой резкости. И опять же, можно именно этой мягкостью какую-то специально создавать воздушность, какую-то мистическую атмосферу. Ну то есть этим нужно пользоваться. И пользоваться с умом и в пользу. Именно этой схемой, именно этими особенностями можно и на диафрагме 2 снимать. Но я думаю, что там можно от 4, там уже идет 100% адекватная резкость. Естественно, что тесты были на самой открытой, ну, чтобы показать вообще, есть какой-то рисунок и вообще какой-то есть, хоть какая-то резкость. Я думаю, что все это вполне адекватно. Я буду пользоваться ими и дальше. Вот именно этими 2. Поводковый немножко в более худшем состоянии. Может быть, или я найду донора и заменю ему линзу, или он просто у меня останется, или кому-то подарю. Большое спасибо за внимание. Вот, я думаю, что тоже будет разбор этот актуален, подробный, неспешный, да, долго, но так, чтобы поняли все. Я, по крайней мере, так искренне пытаюсь сделать так, чтобы поняли все. На этом пока все. Большое спасибо за внимание. Эксперименты советская оптика и кино развивается и будет продолжаться. Большое спасибо за интерес темы и увидимся на новых объективах и новых экспериментах.